Меня зовут Оля, мне 20 лет. Закончила Черюпинскую школу, школу, интернат в 2006-2007 году. Выпускница интерната Оля имеет два образования – художник и керамист. Научили правильно, как рисовать. Да, я умела рисовать, но не профессионально. То есть я там ну, как детские, детские рисунки, то да, знаете ли. Там да, раз, два и все. А мне научили, как правило, это рисовать. И вот, и у нее ну, все. Короче, в технику научили. Оля рисует очень красивые картины, участвует в выставках, проводит мастер-классы и всю свою жизнь хочет связать с рисованием. С нравится рисовать, потому что но ну, это мое, я когда рисую, например, когда настроение нету. Особенно когда нету настроения, рисуется очень хорошо. Мне нравится такое, что это необычно рисовать. Там уже много рисуют художников, всякие там пейзажи, все такое там. А я хочу что-то что такое, знаете, такое скажешь, да, поле ну, такое, знаете. И я не люблю в своей палитре там практически не использовать этот цвет вот этот цвет. Я люблю вообще рисовать яркой палитрой. Мне ну, нравится, чтобы картина была яркая такой, знаете. Посмотреть и жить захотела. Оля любит путешествовать, общаться с друзьями и мечтает побыстрее уехать жить в Евпаторию. Потому что у меня там много друзей это осталось после учебы. Я... Ну и там и море рядом, ну, Евпатория – город сам красивый. у меня тут отчаян просто. Да жить в Эпаторе, иметь свою двухкомнатную квартиру, там сделать одну комнату мастерскую, для я буду рисовать. Из-за заболевания суставов Оля ограничена в движениях и передвигается на коляске. Но, несмотря на это, она очень сильная, настойчивая и смелая девушка и старается максимально делать все самостоятельно. Я живу. Каждый день что-то ну, новое. Вот это. Я что у меня есть там много друзей. Есть человек, который ну, за меня тратит, ну, мать, вот это человек этому человеку очень благодарна, он мне очень помог. Ну, морально там поддерживает. И для кого-то, когда в этой жизни не вот это Самое главное, это, это фраза. Потому что на кого-то надеется, он когда-то все равно подведет. А на себя наклеится никогда не подведет. Я никогда себе не подведу. Да, разные жизненные ситуации бывают. Ну, жить надо. Всем, кто меня знает, что все у них было хорошо, вообще такого.